Пришли ко мне новые свечи Атака. Их упаковка, кажется, стоит чуть ли не половину стоимости самих переключателей. Это как-то непривычно, что переключатели поставляются не в обычном zip-пакетике. Не совру, если скажу, что их внешний вид сыграл немалую роль в моем выборе. Да, я казуал и все такое, но эстетика тоже важна. Светло-голубые свечи с корпусом из поликарбоната выглядят просто шикарно. Правда, как я их собираюсь видеть под кейкапами? Да похуй. Эти переключатели тактильные, с усилием срабатывания в 40 граммов и общим ходом в 4 мм. Внутри них установлена двухступенчатая пружина. На графике показаны два тактильных выступа, но при нажатии на переключатель, даже очень медленно, я не ощущаю четко второго выступа. Из-за этого свечи кажутся мягкими при нажатии, так как первый выступ почти сливается со вторым. Однако, мягкость не означает, что они плохие, они просто довольно плавные.